одной из отличительных особенностей наших проектов, да, что мы используем достаточно современные и модные материалы в ремонте. Да, то есть одним из таких является дюрополимерный плинтус. Да, то есть он очень крепкий, он выглядит стильно. Да, то есть на данный момент у нас сейчас ребят устанавливают. Вот. Ну, не сказать, что это легко, но выглядит очень даже дорого. Поэтому мы на своих ремонтах не экономим, у нас хорошее качество, мы своими квартирами гордимся и не боимся их продавать.